Ушастые. Ушастые, бедные. Да. Такая толпа народу. Ушастика, 4 дня не было, 3 дня не было. Вот молодец какой пришел. Какой ты молодец. Какой ты молодец, а? Если бы еще не толпа народа здесь, которая стоит вокруг, было бы вообще хорошо бы. Ушастый, ты какой-то худой совсем стал, а? Ушастый. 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 Ушастый, молодец. Тут синица сразу прилетела. А ушастый, когда страшно, он ко мне бежит. Поближе. Молодец, какой ты молодец, ушастый. Какой ты молодец. Люди с детьми стоят, с маленькими. Ушастик хоть и боится, но... Мне сейчас интересно, жалко, я не снял, как он пробился сквозь толпу ко мне. Прибежал, молодец, какой молодец. Ушастый. А я уже не надеялся увидеть его. Копия 2 раза прибегала. Длинноухого. А вот этих старых бойцов-то нету никого. Того самого бельчонка, дикого бельчонка. Рыжий постоянно бегает здесь. Злодейки. Какой ты молодец, ушастый. Не, на месте ушастика я боялся всего бы вообще. Со всех сторон окружили. Видимо, очень-очень голодно. Ушастый где-то пропадал. Надо, Саша, держать, долго держать. Пошли, она не в другую сторону.